всего играть. Но это я начал учиться играть в мае. Алева так заводит глаза, ведь сегодня день рождения мамы. Может быть, оно завтра. А может быть, она это будет смотреть через месяц, когда не будет никакого дня рождения. Мы, конечно, ее поздравляем. Ты, Да. я и Маффин. Все желаем ей радости, счастья, здоровья, благополучия, возможности быстро и удобно перемещаться в пространстве. Отличное вступление. Струн провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шкаф в рукаве и перчатки в карманах мне шепчут подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «нет». И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводница мне выдаст белье и чай, и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово «прощай», «прощай». Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «нет». Пока Сложно. уже, я давно не практиковался, и снова получилось уже, что сложно. Давай еще одну маме запишем, потому что Конечно. она веселая. Хорошо, сейчас я заново сделаю. Да.